А вы когда сидели последний раз у костра возле озера? Наверное, кто-то из вас вообще не знает, что это такое. А я бы советовал вам иногда выбираться, потому что это очень сильные эмоции. Вот. Время уходит, нужно отдыхать, нужно где-то быть. Нужно кайфовать от тишины. Можно получать удовольствие от простого. Короче, голяк. 3 часа уже. Надо спать ложиться. Будем пробовать утром.